В эфире информационная программа «Итоги дня». С вами Марфирина Алексеева. Добрый вечер. В начале выпуска озвучу основные темы уходящего дня. Строительство Ленского моста протекает по графику. О ходе работ на сегодня. В Алданском центре дополнительного образования открыли новые секции. Расскажем, какие. Масштабные СПО-фест и мисс и мистер СПО сегодня состоялись у колледжей и техникумов республики. О мероприятии. В текущем году республику посетили 200 тысяч туристов. Какие направления оказались наиболее популярными? Более 100 работ известных мастеров Якутии и молодых авторов представлены на 2 площадках выставочного зала Национального музея. Расскажем о выставке подробнее. Состоялось расширенное заседание Постоянного комитета Илтумен по экономической, инвестиционной и промышленной политике по строительству Ленского моста. На сегодняшний день на правом берегу завершено устройство 12 бурнобивных свай. На левом берегу готово 74. В рамках устройства технологического проезда и площадок для опор отсыпано 76 тысяч кубов песка. Проведено устройство основания и откосов щебня. На правобережном подходе к мосту отсыпано 196 тысяч кубов грунта из предусмотренных 2336 тысяч. В целом ход строительства на правом берегу соответствует графику, и работы по бурению, установке и заливке свай продолжаются. Депутаты детально рассмотрели, за счет каких средств сегодня осуществляется строительство Ленского моста. Сегодня депутаты задали вопросы по поводу того, как будет эксплуатироваться дальше мост, платно это, не платно, как оно будет для частников, для легковых транспортов, для большегрузных, где получили четкие ответы о том, что легковой транспорт будет проезжать бесплатно, круглогодично здесь. Это тоже радует. Сроки ввода мостового перехода назначены 28-29 год. Я думаю о том, что мы будем в 28 году открывать этот мост. В Якутии подвели итоги учений в рамках всероссийских тренировок по гражданской обороне. Более 39 тысяч человек и около 4 тысяч единиц техники приняли участие на практической отработке действий. Подробности далее. Масштабные учения по реагированию на угрозы и ликвидации чрезвычайных ситуаций прошли в первую очередь на объектах жизнеобеспечения. В них приняли участие более 10 различных служб и ведомств. На учениях были приведены появления различных техногенных угроз, которые так или иначе могли возникнуть на объектах. Наша группа санитарно-эпидемиологической разведки входит в единую сеть СНЛК гражданской обороны. Мы выполняем задачи по разведке на месте поражения на санитарно-химические, радиологические показатели и работаем непосредственно в очаге. На учениях у нас было радиационное загрязнение местности. Мы там проводили лабораторные исследования атмосферного воздуха на радиационное загрязнение, то есть смотрели изменения радиационного фона от фонового. Командно-штабные учения выявляют не только готовность состава к действиям, но также их снаряженность всеми необходимыми инструментами и техникой для более успешного выполнения задач. Так, в первую очередь в оснащение пожарных идет кислородный баллон с емкостью на 30 минут, различные резаки, гидравлические аварийно-спасательные инструменты. Также у нас есть мини-экспресс-лаборатория «Пчелка-Р». Она предназначена для заборов, получается, воздуха, извиняюсь, не так выразился, для обнаружения, получается, химически вредных веществ в воздухе, в грунте, в воде, соответственно, ну там всяких разных, аммиак, ртуть, к примеру, то есть. Гражданская оборона является составной частью обеспечения безопасности страны. В этот день чествовали не только действующих сотрудников, но и ветеранов. Ведь работа спасателя – это не просто профессия, это призвание. Сейчас оно укрепилось. Тогда при моей работе не так было очень много спасателей. Вот сейчас очень много стало других всяких отделов, отделений. При нас там было, например, кинологи, спасатели, эти водолазы. В основном такие срочные, которые нужны были, они выезжали на поиск людей в лесу.
Всего на практической отработке действий участвовало более 39 тысяч человек и свыше 3900 единиц техники. Помимо этого, для школьников и студентов прошли уроки по гражданской обороне о поведении при внештатных ситуациях, от возникновения пожара до террористической угрозы. В целом мы считаем, что на данном этапе, на сегодняшний день, все вопросы, касающиеся защиты населения, вопросы гражданской обороны на территории республики решаются достаточно на высоком уровне, и силы и средства полностью у нас на территории республики готовы к выполнению задач по предназначению. В этом году исполняется 93 года со дня образования гражданской обороны. Сотрудники спасательных служб постоянно спасают тысячи жизней, и благодаря их работе жители республики могут чувствовать себя защищенными в условиях сурового климата и природных катастроф. Тимур Калмогоров, Иван Сорокаумов, Якутск. В Якутске отметили лучших педагогов в честь Дня учителя. Были вручены премии за верность и преданность профессии, а также отметили педагогов знаком отличия «Почетный наставник в сфере образования». Высоких наград удостоены учителя-предметники, а также педагоги дополнительного образования и специализированных школ. Всего награды различных уровней получили десятки педагогов, чей многолетний труд и преданность профессии внесли значительный вклад в развитие образования в Якутии. Я мечтала в детстве быть учителем именно биологии. Вспоминается, как я рисовала растения, подписывала их части, органы и так далее. Да? Мне никогда не было скучно в школе. Мне нравилось работать именно с детьми, потому что дети – это вот тот позитив, который подпитывает и учитель всю жизнь, как ребенок сам находится на их уровне, смотрит с их позиций, с их взглядов и живет творческой жизнью. С наступлением учебного года юные алданцы вернулись к любимым кружкам Центра дополнительного образования. В настоящее время здесь работают более 20 направлений. Кроме того, филиалы центра действуют в нескольких поселковых школах. В сентябре этого года добавились новые секции. Подробности в сюжете. После полудня в Алданском центре дополнительного образования становится оживленно и шумно. Уроки в школах закончились, и наступает время увлечений. В шахматном кружке разворачиваются настоящие баталии. В соседнем кабинете располагается мультстудия. Здесь будет создано немало познавательных роликов, а пока ребята разрабатывают эмблему своей творческой группы. Полным ходом идет процесс в студии графического дизайна. Над нанесением печати на футболку Роман трудился около получаса. Обновку примерил сразу же. Первая группа второгодников, второй тоже второгодник, третий первогодники. Сейчас почти 30 детей есть. Студия графического дизайна была открыта в центре в прошлом учебном году. Володя Кузнецов начал осваивать это искусство с нуля. Создание визуальных образов увлекло школьника сразу же, и сейчас он справляется с задачами повышенной сложности. Я занимаюсь созданием для футболки надписи, Занимаюсь векторной графикой и ростовой. Делаю проект на конкурс. С наступлением учебного года к действующим на базе центра кружкам и секциям добавились новые направления. Вокально-инструментальный ансамбль «Ритм» сразу завоевал популярность у юных меломанов. Пока здесь идут только индивидуальные занятия. Ученики лишь осваивают игру на инструментах. А наиболее интересны школьникам гитара, барабаны и фортепиано. Весьма востребованной у ребят стала медиа-студия. Она была открыта на средства, полученные по грантовому проекту благотворительного фонда Тимченко «Среда возможностей». Мы с ребятами уже посетили экскурсию в Якутск, в IT-парк. Побывали в IT-парке, побывали в драйве. Также дети там обучались у профессионалов по фотографированию, по созданию блоков. Этот конкурс «Среда возможностей» включает 3 этапа. Мы сейчас проходим первый этап и как раз отчитываемся в эти дни по первому этапу. Если наш отчет удовлетворит экспертную комиссию, то мы пройдем на второй этап. На базе Алданского центра доп. Образования действуют более 20 кружков и секций. В настоящее время педагогическим коллективом реализуется проект «Семейный круг», направленный на организацию интересного досуга детей и родителей. Педагоги центра проводят тематические мастер-классы. У нас были мастер-классы по рисованию мандал, потом по созданию игрушек. В
В целом, общий охват школьников системой дополнительного образования составляет более 600 человек. Филиалы центра работают при школах Тамота, Нижнего Куранаха и Ленинского, а также в отдаленных селах Хатыстыре и Кутане. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. 85-летие системы среднего профобразования отметили в Якутске. На базе Дома культуры имени Гагарина прошел масштабный СПО-фест, который объединил студентов десятков колледжей и техникумов республики. На протяжении целого дня на площадке работали различные выставки, конкурсы и мастер-классы. О том, как прошло празднование, расскажет Саргалана Неустроева. А вы знали, что для того, чтобы надеть профессиональный гидрокостюм, необходима помощь второго человека? Ну, по крайней мере, теперь об этом знают все участники СПО-феста. Здесь о профессии можно не только узнать, но и прикоснуться к ней по-настоящему. Вот, к примеру, Ленское речное пароходство принесло на презентацию всего 2 водолазных костюма и сразу привлекло внимание множество будущих специалистов. Потому что, как правило, все знают там врачи, учителя, полицейские, но есть и вот такие интересные профессии, которые, наряду с тем, что очень романтичные, позволяют увидеть мир, позволяют показать свой характер. И с таким практическим подходом к презентации своих заведений подошли почти все колледжи и организации. Удивительно, как на одной небольшой площадке смогли уместить и небольшой боксерский ринг, и стрельбище, и перевязочную. В общем, скучать на фесте точно не пришлось никому. Большая программа для студентов СПО-фест, в рамках которого будут и флешмобы, и студенческие отряды покажут свои активности, и мастер-классы от студентов. Ну и, конечно же, долгожданное, ожидаемое событие нашей студенческой молодежи – это конкурс «Мисс и мистер Якутия», посвященное к этой юбилейной дате. Действительно ожидаемое событие, практически праздник для молодежи. Это заметно и по ярким танцам, и по поддержке зала. Участие в конкурсе приняли 33 юношей и девушек. Во-первых, показываю свой техникум, на каком уровне мы. И для себя что-то новое. Со всеми познакомился, все ребята классные, активные, лучшие из лучших своих техников и так далее. И самое главное, что конкурс прошел без проигравших. Здесь все участники заслужили победу в самых разных номинациях. Ведь главная цель феста – приобщить студентов к празднованию юбилея системы СПО и показать им, насколько важна рабочая профессия. Саргалана Неустроева, Артумен Наговицын, Якутск. Итоги туристического сезона подвели в Якутске. Всего за текущий год республику посетило почти 200 тысяч человек. Пиковая нагрузка пришлась на летний период. С мая по август в Якутии гостили больше 80 тысяч туристов. Высокую посещаемость сохранил национальный парк Ленские столбы. Этим летом он принял 40 тысяч посетителей. Привлекательностью у путешественников пользуются событийные мероприятия. Это национальный праздник Исех-Туймады в столице республики собрал 210 тысяч участников. Развивается и водный туризм. В эту навигацию теплоходу «Демьян Бедный» Михаил Светлов совершил 65 рейсов. Сейчас реализуется проект «Сенские столбы», плюс мы теперь контрольно-надзорный орган, и мы будем приводить к общему стандарту наши туристические базы, все глэмпинги, плюс у нас гиды-экскурсоводы, которые будут теперь проходить лицензию и оказывать качественные услуги. Плюс у нас открываются турбазы, появляются койки и места, и появляются новые продукты. Это очень важно. И задача, чтобы эти новые продукты появлялись не обособленно, то есть один внутри себя предприниматель, а чтобы он общался со всеми, кто есть. Это и музеи, и парки, и магазины, точки питания. Пожалуй, каждый человек хочет выглядеть хорошо. Культ красоты существует давно. Египтяне применяли технику макияжа 10 тысяч лет назад до нашей эры. Не уступает в бьюти-уловках и современный человек, а помогают ему в этом достижении технологического прогресса. Но инструменты для улучшения внешности могут оказать вам медвежью услугу. Почему, расскажет Эржена Гармаева.
Паспорт – это основной документ гражданина России, а фотография в нем – главный идентификационный критерий. Конечно, на фото мы стараемся выглядеть как можно лучше и не гнушаемся применять любые методы. Девушки даже запустили целый тренд макияж на паспорт, а соцсети заполонили кучу советов, как сделать идеальное фото с помощью редакторов. Но такие ухищрения могут добавить вам лишних проблем. Меня почти не пустили в самолет. Мне сказали, что я не похожа на фото в паспорте. Вот почему нельзя заморачиваться для фотографий. Потому что я не выгляжу вот так. А порою, на первый взгляд, незначительные мелочи смущают пограничные службы. Меня на паспортном контроле не хотели пропускать, потому что у меня фотография в паспорте отзеркаленная. Она говорит, у вас родинка с левой стороны, а на самом деле у вас с правой стороны. Что можно исправить, а что нельзя, всегда могут подсказать сотрудники фотоателье. Как рассказали нам фотографы, чаще всего люди просят убрать неровности кожи и так называемый второй подбородок. Но иногда бывают запросы и радикальнее. Например, поменять архитектуру лица. Да, конечно, такое тоже бывает. И часто обращаются именно сюда за этим. Часто просят асимметрию, кстати, убрать. Однако никто не мешает вам самостоятельно отредактировать изображение. Но здесь нужно быть очень внимательным и знать меру. Ну, предположим, я хочу выглядеть в паспорте на все 200%, и поэтому беру все в свои руки. Уменьшим нос, увеличим глаза и сделаем лицо уже. И вот моя усовершенствованная версия. Эту фотографию точно не примут, ведь на самом деле без всяких улучшений я выгляжу вот так. А это фото, которое для меня обработали в студии. Смотрюсь я посвежее, ровнее тон кожи, аккуратнее прическа. Все в рамках разумного и все еще похоже на себя. Такая фотография подходит. Но давайте подробнее разберемся, какие требования вам нужно соблюсти, чтобы не попасть в просак. Здесь все стандартно. Белый фон, лицо в анфас с нейтральным выражением и закрытым ртом. Если вы постоянно носите очки, обязательно нужно быть в них, но без тонированных стекол, а оправа не должна закрывать глаза. И откажитесь от цветных линз. Но самое важное, фотография должна соответствовать возрасту и быть идентичной, чтобы достоверно отобразить все особенности вашего лица. Поэтому не переусердствуйте. Ведь если изображение не подходит для документа, уполномоченный орган МВД или МФЦ может отправить вас в фотостудию повторно. Ну, прецеденты, конечно, есть о том, что люди приносят фотографии улучшенные. Как проводят идентификацию сотрудникам МФЦ? Мы видим разрез глаз, проверяем разрез глаз, он со временем не меняется, например. Мы смотрим родинки, и по таким вот незначительным чертам, получается, лица мы идентификацию заявителя делаем. Поэтому родинки, если родинку удаляете, то должны поменять паспорт. А лучше не рисковать и оставаться с собой. Тогда и в МФЦ, и в аэропорту вас смогут распознать, а шанс оказаться в неприятной ситуации вовсе исключается. Эржена Гармаева, Станислав Потапов, Артумен Наговицын, Якутск. Нерюнгринцы приближаются к юбилейной дате – 50 лет города Нерюнгри и Нерюнгринскому району. Мероприятия, посвященные этому событию, проводятся в разных учреждениях. Городская библиотека собирает нерюнгринцев всех возрастов, чтобы рассказать об истории родной республики и района. Школьники города Нерюнгри – частые гости в библиотеке. Особенно популярны здесь групповые мероприятия. Сюда можно прийти целым классом, поговорить о родной республике, узнать историю своего района и города. Напомнили о том, что такое флаг, какие символы, что означают эти символы, где они, если это гимн, где поется, если это герб, то откуда взялся этот всадник, если это флаг, то что означают полоски и белый круг. Дети пополнили копилку знаний и теперь еще больше могут рассказать о своей малой родине. Якутия – это моя родина. Якутия – это вечная мир золотая. Я живу в Якутии, в Нерюнгри. В Нерюнгри исполняется 50 лет. Но у него есть праздник День оленевода. И в нем очень холодно зимой, а летом очень жарко. У нас в Якутии каждый год проводится государственный праздник
День Исаак, и в Якутии живет много национальностей. Теория очень полезна, а практика вдвойне интересна. Так детям было предложено поучаствовать в мастер-классе по изготовлению флага Якутии. А когда ты сделал сам, информация усваивается и еще лучше. Мы сегодня делали флаг Якутии. Это круг обозначает белое солнце, а эти полоски означают время года. Белая полоска означает снег, а красная полоска – мужество. А зеленая полоска означает земля. Цикл мероприятий в библиотеке, посвященный юбилею города Нерюнгри, продолжается. И впереди нерюнгринцев ждет большое количество тематических уроков, концертов, мастер-классов. Екатерина Павлова, Андрей Гаянов, Нерюнгри. 55 лет назад территорию аэропорта Мирного украсили мозаичные панно, а само здание – чеканка. Виды советского монументального искусства сохранились во многих городах России. Судьба у всех разная. Некоторые продают на аукционах за большие деньги, и теперь они хранятся в музеях. Другие просто бросили на произвол судьбы или даже уничтожили. В сюжете мы узнаем, что будет с мозаикой и чеканкой аэропорта Мирного. Тоскливый край Якутии. 45 лет назад мозаичное панно из Мальты в аэропорту встречало и провожало жителей Мирного. После строительства пропускного пункта часть стены исчезла, но оставшаяся мозаика до сих пор украшает аэропорт. Татьяна Черняева, бывшая жительница Мирного, рассказала, что изображено на панно. Сначала мне показалось, что на первом панно я вижу икара. Скорее всего, это не икар, потому что у мужчины, изображенной на панно, борода, и на нем рассмотрели лапти. Соответственно, сделали вывод, что это Никитка, который еще при Иване Грозном смастерил крылья и сиганул с них с колокольни, перелетев в крепостную стену. На втором панно Михаил Ефимов, первый российский авиатор, и, возможно, Николай Жуковский, ученый-механик. Третье посвящено Константину Циолковскому, основоположнику космонавтики. Мозаика показывает путь авиации от мечты до покорения неба и космоса. Между панно бетонные композиции со знаками зодиака. В самом здании аэровокзала находится еще одно наследие советского монументального искусства – чеканное панно. На нем изображены животные и растительность Якутии. Советская чеканка связана с изготовлением медных окладов для икон. Лики и ладони писали краской, а фон украшали чеканкой с камнями и эмалью. Советская мозаика унаследовала традиции церковных фресок собора Святой Софии в Константинополе. Возле здания аэровокзала есть еще одно мозаичное панно. На нем изображены 3 самолета – Ан-24, Ту-154 и Як-42. Они мчатся из царства снега и холодов к жаркому солнцу. В Мирном строят новый аэропорт. Когда его закончат, старый снесут. Какая судьба ждет произведение советского монументального искусства? Я все-таки уверен, что это ничего не пропадет. Мы сможем перенести. Есть задумки в рамках обустройства городского парка. Появится аллея авиаторов. Возможно, это там, либо в аэропорт. Чеканное панно легко убрать и перенести, а вот с мозаикой сложнее. Руководство авиапредприятия сейчас обсуждает этот вопрос с городскими властями. Выбирают место и ищут специалистов, которые помогут сохранить мозаику при транспортировке. Мария Флоренц, Александр Еремин, Александр Заднепровский, медиакомпания «Алмазный край». Увидеть диалог между поколениями художников смогут посетители выставок «Имена и даты» и «Рожденные победой». Более 100 работ известных мастеров Якутии и молодых авторов представлены на 2 площадках выставочного зала Национального музея. Экспозиции посвящены 80-летию Якутского художественного училища. Он считается центром творческой жизни республики. Выставка организована Национальным художественным музеем совместно с сокровищницей Якутии. Посетить ее можно до конца октября по адресу Кирова, 12. Эта выставка, она как бы является таким вот компрессионным ходом через поколения, многие поколения, начиная от 50-х, 60-х, 70-х годов прошлого века и к нашему времени. Выставка о памяти, выставка о тех людях и о самых главных моментах, которые прошло наше художественное училище. Поэтому мы ждем наших зрителей для того, чтобы они пришли, оценили и, я думаю, пожелали успехов нашим молодым творцам в будущем.
Таким увидели уходящий день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. Всего хорошего и до встречи в эфире.